Ощущение, что машина в жару хуже едет, а в дождь лучше. Что-то сломалось? Нет, все нормально. Энергию автомобилю дает топливо-воздушная смесь. Одна из ее составляющих – кислород. Из физики мы знаем, что в холодном и влажном воздухе концентрация кислорода максимальная. В дождь кислорода поступает больше, а значит электронный блок управления требует больше бензина. Соответственно, в цилиндр сгорает больше топливо-воздушной смеси, появляется больше энергии, мощность двигателя возрастает. Ага, только вот и расход больше стал. Да не заморачивайся. При покупке магнитола в Rocket Noise мы дарим карту Лукойл со скидкой 10%. А как заказать? Проходи анкету по ссылке в описании, и мы подберем варианты по твоему авто.